Ищи там. Стань моими глазами, Сюнин. Эль дороже хлеба. При Аудуне был... Фьор, ты и правда здесь? Эйвор, ого! Ты пришел как раз вовремя. Так, а это кто? Иди-ка, пока не поздно. И не тронь моих друзей. Врежу тебе хорошенько. И буду трогать, кого хочу. Ты в руках, Богина! Истинный воин. Спасибо тебе, Эйвор. А эти скоро очнутся. Если б еще поумнели. Что привело тебя в Йорвик? Тайное поручение Хальфдена. Мне нужно войско для войны с пиктами. Хальфден начал войну, не имея денег? Не похоже на него. Не скрою, это придумал Фаравит, не Хальфден. И знает ли об этом Хальфден? Не знает. Но он дал мне свободу действий. Причины я раскрыть не могу. Да, до нас дошли слухи. А на наше послание никто не ответил. Ты можешь помочь мне с этим? Подделать приказ, будто он от самого Хальфдена. Чтобы Риксик послушал нас. Спасибо. Я знаю, что ты многим рискуешь. Приноси документы к королевскому дворцу. Встретимся там. Эйвор! Сюда, давай выпьем. Держи. И понадейся, что король Риксик ничего не заметит. Надеюсь, ты знаешь, что делаешь.
Как видишь, прямо от Хальфдена. Да, да. Но раз верные псы Хальфдена готовы биться, но я не могу помочь даром. Если нужны деньги... Напомню, твои воины мои. Хальфдена, друг мой. И только его по его же приказу. Верно? Это лишь шутка. Все в порядке? Раз Хальфден так повелел, я созову Фирт. И у вас будут воины. Славно. Пусть выступают. И поскорее. Как только они соберутся, лорд Фаравит. Но не раньше. Эйвор, позволь на пару слов. Встретимся в Стенвиге. Фаравит служит Хальфдену, как и Хеминги из Ноттингемшира, как и мы в Йорвике, но не ты. Мне не по душе вкрадчивые слова. Хм. Скажи, за кого ты сражаешься? Я бьюсь за себя и своих людей. Как и должно владыке. К чему эти расспросы? Что тебе нужно? Я просто спросил. Клятва верности во многом подобна глотку меда. Она хоть и сладка, но недолговечна. В Нортумбрии уже зреет то, что скрыто даже от тебя. Так что поберегись. Фаравит ждет меня в Стенвике. Yeah!
Где саксы? Они нужны нам, чтобы захватить крепость. Терпение. Риксик приведет войска. А что Хьор и Льюффина? Льюффина впереди, а с ней отряд из Йорвика. Пора. Наши союзники уже у Магниса. Надо идти. Хальфдан ничего не знает, но о последствиях услышит точно. Эта затея мне не по душе. Ох, чувствую, славный будет бой. Пусть замысел Фарвида удастся. Надеюсь, все получится. Войско Фарвида. Эйвор, иди сюда! Ты готовы? Грядет битва! Мы на поле брани, старый друг. Да, мой ярл. Как в прежние дни. Как смеешь ты говорить о прежних днях? Тогда мое слово имело вес, и свет моей славы сиял над миром. Как смеешь ты вспоминать о них, будто для тебя это что-то значит, предатель? Кто тебе сказал? Мой вассал Сакс предан мне больше любого из моих воинов. Риксик, вот же хитрый мерзавец. Хитрый, но верный мне до конца. Вы, подлые псы, вы оба гнусные предатели. Ты болен, Хальфдан. У тебя предатели под каждым камнем, за каждым деревом. Болен? То есть вы здесь не втайне от меня? Довольно препирательств. Грядет война, так сберегите свой гнев для наших врагов. Льюффина права. Выиграть битву, закончить войну. Вот что действительно важно. Смотрите, там посланцы пиктов. Хозяин воронов, пойдем. Твое красноречие поможет убедить их сдаться.
Пришло много пиктов. Они жаждут битвы. Бегите прочь за стену, пока можете. Римляне думали, стена их защитит. Теперь их нет, а мы остались. Однажды и вы исчезнете. Стена стеной, зато у нас больше богов. Да, язычник, у нас бог только один. Зато друзей много. Кто, по-вашему, законный король Нортумбрии? Народ сказал свое слово. За Хальфдена! Я убью тебя, Риксик! Они хотят сжечь нас! Вперед! И пусть о нас поют скальды! Yeah!
Найдем этого труса, короля Риксика! Сладок вкус победы, и Риксик побежден. Это он причина моих бед, предатель, которого я искал. Не спеши, Хальден. Может, Риксик еще жив. Да этот трус подохнет в каком-нибудь сугробе. Неважно. Важно, пока мы не увидим его труп. Будь настороже. Эйвор, пари как орел или каркай вороной? Стены!
Риксик! Там! Он бежит на север! Прошу, советник, помоги мне вернуться в Йорвик. Я хочу умереть дома. Я не стану помогать тебе, Риксик. Скоро ты встретишься со своим богом. Но я не вижу света, не чувствую тепла. Лишь холод и тьма, как в пещере. То Хельхейм приветствует тебя. Что ждет меня там, Эйвор? Что ждет меня? Жалкий предатель заслужил такую смерть. Однако сам он считал себя героем. Он сакс и был предан своей родине. Этого у него не отнять. Пожалуй, что-то в этом есть. Хватит с нас саксонских королей. Теперь я буду править сам. И пусть судьба Шира зависит только от меня. Ты станешь править сам? Но ведь это тяжкое бремя. Стану. Но я буду не один. Друзья и союзники помогут мне в этом деле. Вернемся в Йорвик, там все обсудим. Оставим этого короля здесь.
Мойра, скажи, где Хальфдан? Здравствуй, Эйвор. Хальфдан сейчас с Фаравидом. Где-то поблизости. Кто хочет состязания? Не трожь, подойди к ней. Пусть потрясет для тебя задницей. Я никак-то не танцевал ни с кем раньше. Застал меня врасплох, хоть и не должен был. Туман скрывал тот лес, что был передо мной. Старый друг, как давно мы сражались за эти земли под покровом зимы. Сколько долгих лет ты все время был рядом. И горжусь этим, брат. Идем. Бальзам, что лечит все раны, избавит нас от печали. Церемония скоро начнется. К чему заставлять людей ждать? Эйвор! Да, пойдем. Пишем наши имена в историю. Повеселился вдоволь? Скоро коронация. Да, хватит, пожалуй. Сделаем тебя королем. За Эйвора и клан Ворона из Мерсии. За наших новых друзей в крови и в славе. О, Хальфдан, друг, сей мед и речь, чтоб пред людьми тебя воспеть. Король, надежда Валькирий, мудрый и в битве грозный. Долго живи и правь. Сколь! Мойра. Что это за металл? Мягкий, как римские трубы. А, это свинец. Он ядовит. Из-за него римляне сходили с ума? Он может так влиять на людей? О, святые небеса, да. Римляне это знали. Моя бедная мать пила из похожей чаши так долго, что... Ты... Все эти годы ты дарил мне яд! Яд и безумие! Друг мой, прошу, болезнь затуманила твой разум. Она началась не просто так. Я тебе верил. Прошу, не надо, Фаравид. Эйвор, образум его. Он стар, болен и не понимает... Брехня! Ты хочешь моей смерти, лживый пес? Как глупо было верить тебе! Хальфдан, стой! Это человек чести. Ты защищаешь предателя? Да, дай ему сказать. Мы должны знать правду. Эйвор!
Андерсон, волк войны, владыка Йорвика и этих земель! Я король! Не для меня. Я не склонюсь перед тем, кто обвинил меня в измене. Пройдут годы. Люди будут воспевать Хальфдена и проклинать предателя Фаравида. Ты просто трус. Столько лет прятался за спинами своих людей и присваивал их победы. Уходи! Ты изгнан! Прочь! И никогда не возвращайся! Спасибо, король. Я... Хватит. Уходи. Эй, в чем дело? Твое молчание пугает, Эйвор. Не стоит нарушать тишину без причины. Но кто виноват в его безумии, Фаравид? Я должен бы потребовать извинений, но в этом нет нужды. Скоро я буду далеко, где-то там, за морями, куда приведет меня судьба. Пришли. Прощай, Эйвор. Ты знал? Про кубки, про свинец. Время сказать правду. Надеюсь, однажды мы вновь сразимся бок о бок, мой друг. К сожалению, не всем нашим надеждам суждено сбыться. Похоже, сам ветер зовет меня к Рандви. Сообщу ей добрые вести.
Пока тебя не было, йомс-викинги воевали за других ярлов. Вот их плата. Мне пора в путь. Прощай. Что сегодня при... Только дурак это не купит. Это мудрый. Это все? Увидимся, Эйвор. На мои новые карты. Покажи-ка, что у тебя тут продается. Приходи чуть позже. Сейчас у меня ничего нет. Мне пора. Удачи. Странствуй больше. Я пришел в Йорвикшир к ярлу Хальфдену, а ушел другом короля Хальфдена. Теперь он наш союзник. Очень хорошо.
Хальфдан занял престол. Интересно, как он себя чувствует? Может, Мойра знает, где сейчас Хальфдан? Мойра, что здесь случилось? Горе Нортумбрии. Дело в Хальфдане? Ему стало хуже? Его сердце разбито. Он на себя не похож. Рядом нет ни братьев, ни Фаравида. И его обуяли тревога и печаль. Я поговорю с ним. Где он сейчас? Блуждает по полям Пикеринги со своим верным Беантоном. Найду его. Спасибо, Мойра. Пикеринга к востоку. Направляйся вдоль дороги в Скарборо. Осмотрись вокруг. Ни славы, ни надежды. Вокруг лишь снег, тихий, как могила. Вставай, Хальфдан. Мы возвращаемся в Йорвик. Встань, король. Негоже тебе сидеть и жалеть себя. Ты занял престол ценой многих жизней. Идем. Мой брат Ивар, он умер как воин. Он погиб в бою. Ты убил моего брата и промолчал. Держал все в тайне. Не держал? Уба знал. Разве он не... Уходи! Нет. Я пришел, чтобы привести тебя домой. Вставай! Я потерял свой молот. Может, Беантон его унес, но я... Я нездоров, Эйвор. Найду твой молот. И после ты пойдешь со мной. Я собирался в Скарборо. Если найдешь мой молот, принеси его туда. Thank you.
Куда это ты, Локи? А, вот и ты! Сил драться у меня больше нет, прости. Но где же кролик Локи? Он куда-то пропал. Неудивительно! Кролик Локи страшно хитер! Сюнин, разведай местность. Вот и Бионд. Охраняет молот. Хмельдену. Хмельдену нужен молот. Хальден ждет меня. Это не метательный молот, Хальден. Не забывай об этом. Его подарил мне отец Рагнар, когда он убил вождя финнов. Помню, как я взял молот теплый от крови. Мне было 14. Рагнар Лодброк был великим конунгом. Моя мать умерла от стрелы Фина. Она была девой щита, яростной, как сам волк Фенрир. Отец поклялся убить тех, кто отнял ее жизнь. И победил. Один против многих. Но то было давно и на Востоке. Здесь, на Западе, мой отец умер. И его кости лежат в яме со змеями. Но его подвиги до сих пор у нас на устах. Как погиб мой брат? С топором в руке, ожидая дев, что забирают павших. Теперь он, как и отец, пьет мед Вальгалы и ждет войны в конце времен. Бионтон, мальчик! Иди сюда! Собаки не держат зла, но тебя ждут дома. Ты нужен всей Нортумбрии. Окажи мне услугу. Зажги маяк, чтобы видели все. Пусть горит.
Посмотрим на карту союзов. Что расскажешь о Глостершире? Ты, возможно, уже заметил, что Гуннара сейчас нет в кузнице. Он отправился в Глостершир на поиски жены. Жены? Он влюбился. Когда только успел. А у него с этим быстро, но не все так плохо. Он просил, чтобы ты присоединился к нему. И помог найти жену? Он думает, твое присутствие придаст ему важности. И проследи, чтобы он не натворил чего. Ладно, я присмотрю за Гуннаром. Куда мы без кузнеца? Очень великодушно. Отправляйся в город Глостер. Найдешь Гуннара там.